дети не будут есть. Маме. А, маме. Вот 12-й. Ну что вас там задерживают, да? Бежание, бля! Иже ты пошел! Где, говорит? Ромка совсем изменился. Здорово! Вот, половина. Здрасте. Давай, наделаем. Где-то дядя Сережа идет. Дядя Сережа там, он не может быть шоколадного. Домой, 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 пора домой. Вы нас больше не ругайте, не судите больше нас. Это значит, что весенний вышел дембельский приказ. Старики все были рады, обнимались меж собой. Это значит, отпустили, это значит, что домой. Домой, домой, домой. Часто снится дом родной. Домой, домой, домой. Пусть послужит молодой. Домой, домой, домой. Часто снится дом родной. Домой, домой, домой. Пора домой. Баба котомку отправила, чтобы мне голодный не был. Сейчас там чай всю эту самую. У нас все сержанты. Сашка тоже, наверное, сержант. Иди, встречайся. Где? Со старшим дядей. Ну, пускай будет ты хоть куда. Здорово! Ну что, все? Все. Что тебе осталось? Половина? Воробей. Костянь, давай, поднимите его. Ну, килограмм 45-50 есть. Домой, домой, домой. Часто снится дом родной. Домой, домой, домой. Пора домой. Мы бисквитов не видали и не ели пироги. Мы до дембеля считали и стоптали сапоги. А теперь мы едем к маме, едем к маме, дорогой. Это значит, отпустили, это значит, что домой. Домой, домой, домой. Часто снится дом родной. Домой, домой, домой. Пусть послужит молодой. Ты как я стал. Здравствуй, мой хороший. Да какой ты у меня худенький. Ромочек. Родом, солнышко.
если бы лагву. Прямо синенький. Да какой синенький? Нормальный парень, нормальный парень. И живота ничего нету, все нормально. Все нормально. А, вы туда повешали? Да я их сорвала, плакаты. Я уже прочитал. Дождались, всем селом ждали, да. Все деревни. Он настоящий полковник, да. Хороший, да. Мальчик, да. Хороший парень, хороший. Ну, да. За твое здоровье, бабушка, большой приход. За возвращение на землю. Будь здоров. Уехать домой как-то. Поднимем наши бокалы, рюмки, кружки. Я своего не купила, есть всех винтов. За то, что мой двоюродный брат сегодня пришел с армии, слава богу, все удачно. Ну, вообще, я удивлен. Ну, сходил маленько, там в модель превратился. Ничего страшного, бывает, молодец. Слава богу, что пошел туда, сам пришел. Все, будет настоящий мужик. Сейчас маленько, Рома, не засиживайся, иди сразу доучиваться и работать. Иначе ты тут останешься навсегда. Все правильно. А тут сидеть не надо. Потому что в деревне много остаются. У нас деревня этого, ты что? Да. И надо приезжать в гости. Все, я сказала. Молодец. Ура! Ура! Отслужил, слава тебе, Господи, отслужил. Молодец. Родина моя, это ты, Россия. Детский смех, перепляс, доброта, синий глаз. Это ты, Родина моя, в мире нет красивее. Россия, Россия, ты моя звезда. Россия, Россия, ты моя судьба. Россия, Россия, повторю я вновь. Россия, Россия.